Дорога Церква Христова, вітаю вас, всіх, діти Божі. Господи, благослови нас в цей ранковий час. Дай Господі нам сили і здоров'я і всім людям, які прийшли сюди. Благослови їх. Господи, благослови всі церкви по всьому світі, всіх проповідників, всіх пастирів, благослови. Благослови нашого пастора, благослови поющих і слушаючих, благослови тих, що в дорозі, благослови всіх, всіх, всіх у Житомирі пастирів, всі церкви і по всьому світі. Я сьогодні хочу прославляти Ісуса псалмами. Псалом. Последний призыв раздается еще. Последний призыв раздается еще. О, грешник беспечный, что медлишь ты все? Спеши к Иисусу спасение принять, пока ожидает Тебя благодать последний призыв прозвучал для тебя. Спеши же сегодня принять ты Христа. Тебя на собрании. Дух Божий привел, Чтоб ты для души исцеление нашел. Через проповедь пение зовет Он приди. Все ждет Он тебя, но ты медлишь идти. Последний призыв. Прозвучал для тебя, спеши же сегодня принять ты Христа. Собрание кончено, стало темно, И замерли звуки призывов давно. А в сердце спаситель стучится и ждет. Открой же ему, или скоро уйдет. Последний призыв прозвучал для тебя. Спеши же сегодня принять ты Христа. Коль любишь ты жизнь, удаляйся от зла. Союз со Христом заключи навсегда. Иисуса сегодня принять поспеши. Призыву последнему чутко в последний призыв прозвучал для тебя. Спеши же сегодня принять Ты Христа. Пустыней греховной земной пустыни греховной земной Где неправды гнетущий обман Я к отчизне иду неземной По кроватям Светам христиан край родной не земной, от обмана мирской суеты я иду и приду к незаказу. тяжкий и скорбный мой путь. Но не гаснет надежда моя, Я в отчизне моей отдохну. Незакатному солнцу любви Я иду и приду к незакатному солнцу любви Иди же смелее вперед за Христом не пугаясь врагам. Скоро кончится путь наш земной, Засияют сион. Ведь там ожидают меня Все омытые кровью Христа. Они встретят любовью горя, Пилигрима усталой земли. Будет я иду. Ты мой Бог святой, я к тебе стремлюсь, и познаю тебе покой у твоей груди. Успокоюсь я, успокоится сердце мое, у твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. Знаю, что тебе сердце мое у твоей груди успокоюсь я успокоится сердце мое и никто Успокоится сердце мою, у твоей груди. Успокоюсь я, успокоится сердце мое. И когда придет тут посред. just Любовь Христа безмерно велика. Любовь Христа безмерно велика. Начало нет, и льется как река, и как волна лобзает берега, и глубоко светло и широко. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли иметь надежду вечно жить. И как Спаситель всех людей, Каменных ворот стучит к тебе, открой уже пора. всех людей любить. Ой, если бы знал живущих на земле, любовь Христа лишь ею дышат все. кто лишь одно твердили нет и поднимали смех, а он с любовью призывает всех. И... и как спаситель всех людей любить. Аллилуйя. Псалом. Нам жизнь дана не для пустых мечтаний. Нам жизнь дана не для пустых мечтаний, Не для служения царству суеты, Но чтобы в ней среди скит... земных скитаний Найти следы небесной красоты. Но чтобы в ней среди земных скитаний найти следы небесной красоты. Нам жизнь дана, чтоб обрести спасение и всю ее Иисусу посетить, служить ему и в жизни нам хождение всеми себе самом Христа отобразить, служить ему и в жизни нам хождение. Себе самом Христа. Отобразить нам жизнь дана нести святое слово среди людей томящихся в грехах и чтобы я и ты были готовы служить Христу и в горе, и в скорбях. Сомнение проникающим порою, как христиане смело скажем прочь, наш друг Христос божественной рукой. Преграды превозмочь, наш друг Христос божественной рукой поможет всем. Преграды превозмочь, земная жизнь сурова нас встречает. Но мы пришли сюда не пировать, вокруг нас мир, не погибает, а мы желаем грешников спасать. Вокруг нас мир, неверье погибает. А мы желаем грешников спасать. Мы молимся, и Бог мольбе внимает. Он хочет просьбы наши исполнять. Он хочет силы и здоровье дать нам. Чтоб здесь живя, Его нам прославлять. Аллилуйя.